все из Запомни, как правило, шестой факультет для нас это главное. Добрый день. Какие блюда вы хотели бы увидеть в мини буфета шестого факультета? Блюда типа ласточки на ну, гнезда, саранча, змеи. Саранчу, червяков и разные. В общем, никаких и жуков. Это ну, наверное, да. пауки там всякие, червячки. Все, что угодно из насекомых. Что бы это ни было. Из змеи и из жаб. кашу забрали на Что-то очень что острое. лекция, которая интересна студентам, которые они слушают. Когда происходит взаимное общение преподавателя со студентами? Лек которая насыщена предмет, э, примерами, конкретными реализацией, там, иллюстрирующая теорию. Лекция – это когда у студентов остался полный Лекция – интересна Когда проводит профессионал, который, скорее всего, в этом уже прошел какой-то путь определенный и прочувствовал, наверное, это на по вашему мнению нужно отчислить на сегодняшний день Три тысячи человек двести. А больше там шестьдесят ну, около двухсот но ну, где-то полторы тысячи больше меньше того что студент может приобрести на повышенную стипендию какие-нибудь туристические поездки квартира квартира на мешок сухарей, мешок мухи и ящик спичек. Волейбольные стойки. Кем могут работать студенты по окончанию шестого факультета? Секретарем. Ну, наверное, типа там, я не знаю, столяром, дворником. Юным защитником правопорядка. Строителем. Happy